Програма Голос Криму на Юа Крим і я її ведуча Ліна Голуб. Вітаю вас. В гостях у нашій студії Володимир Казарін, професор, доктор наук, ректор Таврійського національного університету. Вітаю вас! Дякую. І сьогодні ми поговоримо про вищу освіту для кримчан, адже і понеділок, 19 червня, в освітніх центрах «Крим Україна» розпочали прийом документів. Минулого року до українських вишів вступили близько півтисячі абітурієнтів. Цьогоріч їх кількість має збільшитись. Українська влада доклала зусиль, що вступна кампанія 2017 залучила ще більше мешканців анексованого півострова. Цього року абітурієнти з Криму, як і в минулому, зможуть подавати документи до українських вишів. Це стало можливо після створення в 2016-му освітніх центрів «Крим-Україна». Міністерство освіти створило для кримчан спрощену систему вступу. Їм дозволили не подавати результати зовнішнього незалежного тестування, а також документи про освіту українського зразка. Дитина з Криму може приїхати до цього центру, подати заяву, написати так звану освітню декларацію. Документи ми не визнаємо, як видаються на окупованій території, тому можемо говорити, що дитина без документів приїздить до цього центру. Проходить два екзамени державної підсумкової атестації у школі, яка прикріплена. Це українська мова і історія України приходять до вишу, складають ще одне вступне випробування з предмету, який встановлює саме навчальний заклад. Україна в 2017-му стала для абітурієнтів з окупованого Криму більш привабливішою ніж в минулі роки. Про це заявила експерт центру громадянської освіти Альменда Валентина Потапова. Кажем, за цей рік зроблено багато роботи, яка сприяє успішному вступу до Вензе. Україна робить достатньо багато. Украина зробила досить багато для того, щоб забезпечити доступ цим дітям до рівних можливостей освіти. Коли ми спілкувалися протягом усього року з кримчанами, вони говорили про те, що навіть і не думали, що зроблено так багато. Проблема в іншому до них не доходила інформація. Експерти провели опитування, щоб з'ясувати, по яким інформаційним каналам кримчани отримають новини про вступну кампанію, яку проводить українська влада. Результати анкетування показали серед основних інформаторів ресурс Кримреалі, соціальна мережа Фейсбук і так зване Сарафанне Радіо. цієї кампанії кампанії, яка проходила з лютого по червень, і все ще буде продовжуватися, бо вступна кампанія, ось тільки по суті розпочинається в своєму повному обсязі, було залучено дуже багато людей, але все ж таки варто зазначити, наступний слайд можна, що відкритим все ще лишається одне питання. Чи оберуть кримські студенти вільне суспільство? І чи дійшла до них насправді ця інформація? І скільки людей все ж таки вирішить вступити до вузів материкової України? Для більш ефективного інформування кримських абітурієнтів фахівці розробили спеціальні інфографіки та плакати. Там покроково розписана схема вступу до ВНЗ на материковій Україні за спрощеною системою. Енан Булатов, новини ЮА, Володимира, що ви загалом думаєте про таку спрощену систему для вступу кримчанам і чи взагалі абітурієнтам тепер легше буде? Ні, ну це був по суті в прошлом году цілий переворот в тий системі, тому що до этого. Была куча причин, чтобы не давать абитуриентам из Крыма поступать. Не тот паспорт привез, не такое у тебя свидетельство об окончании школы там, с двуглавыми орлами, как будто ребенок мог выбирать, какое свидетельство в Крыму ему получать и так далее. И так далее. Спасибо Лили Михайловне Гриневич, спасибо министерству, что они пошли навстречу требованиям громадских организаций и университета и коренным образом все переделали. И теперь с любым уже было сказано документом или без документа можно приехать, делается осветняя декларация и открываются все дороги для поступления в ВУЗ. Я хочу подчеркнуть для детей из Крыма, что они будут сдавать в школе, которая к нам прикреплена, украинский язык, украинскую историю в рамках школьной программы. И мы еще за несколько дней им дадим ряд занятий дополнительных, чтобы освежить их знания, которые у них были, так как они когда-то учились в украинской школе. Эта система чрезвычайно эффективная, она учитывает все сложности, которые, с которыми сталкивается крымский абитуриент. Она хорошо показала себя в прошлом году. Мы только за две недели до начала вступительной кампании получили вот приказ о внедрении этой системы. Срок оставался совершенно ну, недостаточный. Несмотря на это, 236 человек поступили в прошлом году по этой системе в университет. Мы надеемся, что в этом году это количество значительно возрастет, тем более, что система уже опробована была на... Какие успехи у адаптации этих студентов, которые поступили в минулого году? Ну, у, они росли, они мужали, они становились студентами вместе с университетом. Я сказал, если мы начинали в прошлом году, в июле еще года не исполнилось, с 236 студентов, то сегодня мы с вами разговариваем, у нас уже 3200 и 536 преподавателей и сотрудников. То есть почти 4000 коллектив. Я думаю, такой рост за год – это хороший рост. И им надо всем и тем, кто поступают, приготовиться к тому, что будет довольно большой объем знаний, которые они должны получать путем самоподготовки. Это общеевропейская, теперь уже украинская практика. Им надо быть готовыми к тому, что они должны хорошо осваивать языки, потому что программы стажировок, которые мы отправляем в Европу или в Азию, они обязательно требуют знания или английского, французского, немецкого, или турецкого, или какого-то из тюркских языков, и надо это делать. Если они хотят получать подвижные дипломы, нужно изучать язык той страны, куда они поедут стажироваться по второму диплому, например, Польша. Нужно так или иначе основу польского языка изучать и в университете мы предоставляем им эту возможность. То есть адаптирование их к этой системе и к новой системе образования, оно будет происходить постоянно, но это хорошее адаптирование, оно готовит их к учебе на современном европейском уровне. Сколько студентов вы ожидаете этого года и насколько сам университет готов принять студентов из Крыма? Ну, во-первых, готов не только университет, к тому, что принять их из Крыма Министерство образования и науки поставило перед нами задачу максимально постараться принять всех детей из Крыма, которые приедут поступать. Для этого мы вот и курсы короткие такие организовываем, чтобы подтянуть их знания в период, когда они приедут к нам. Во-вторых, мы консультируем каждого из них по индивидуальным их потребностям. И я думаю, что в совокупности это приведет ну, к хорошим результатам. Но ну, если мы в прошлом году вот эти 236 человек приняли, я думаю, что ну, я думаю, что увеличение будет э, довольно многократным по сравнению с прошлым годом. Я человек суеверный, поэтому не хочу назвать никакую цифру, но мы уже сейчас видим по тому, как много звонков получаем, как много писем электронных получаем, мы уже видим, что э, крымчане настроены ехать сюда. Здесь вуз, диплом которого признается во всем мире, а там э, они получают диплом, который признают только в Российской Федерации. Здесь возможность стажировок, поездок за рубеж, обмена Программы, вплоть до того, что в летний период зарабатывать можно ехать за рубеж для э, студентов. Такие программы предусмотрены, а там полная изоляция и невозможность иметь контакты. Здесь продолжает оставаться в силе освобождения от ЗНО, а для Крыма Россия в этом году вернула сдачу единого государственного экзамена. Здесь эм, ты можешь привести любые документы, или, даже как сказала коллега, не привозить никаких, потому что тебя эта страна ждет, она тебя любит. И наконец. С 11 июня стал реальностью безвиз. И если иметь зарубежный эм, современный паспорт эм, Украины, сегодня уже 52 страны мира ждут тебя. А в первую очередь этот закон эм, о безвизе ориентирован на молодых. Они ждут тебя для того, чтобы ты знакомился со всем миром, становился современным человеком и продолжал любить свою родину. Давайте сделаем все, чтобы родина наша ничем не уступала замечательным прекрасным странам Европы и мира. Можливо, з минулорічної вступної кампанії та набору ви зробили якісь висновки, як покращити життя студента кримчанам. Ну, во-первых, ми все добілі за цю зиму, Що з 1 вересня будуть діяти ці діти вот эти положения закона об оккупованных территориях, статья 7, которая предполагает, что дети, которые с оккупированных территорий, ведь не только поступают, но и переводятся из разных вузов Крыма к нам дети на второй, на третий, на четвертый курс и в магистратуру. Так вот, они будут с прошлой получать обовязковую стипендию. Это чрезвычайно важно. Мы не могли раньше этого добиться, чтобы все получали. Второе. Им не только будет предоставляться общежитие, но им будет предоставляться э, бесплатное общежитие. Это чрезвычайно важно. Важно, если обыкновенная стипендия 1100 гривен, а проживание в общежитии 730 гривен, то вы понимаете, что им остается очень мало на проживание, на питание, на собственные потребы. Далее, мы сегодня увеличиваем количество мест в общежитиях. Мы сейчас ведем ремонтные работы, которые позволят нам, ну, надеемся, минимум на 150-200 мест увеличить емкость наших студенческих гуртожитков. И, наконец, для преподавателей. Мы этим летом делаем преподавательскую гостиницу, ну, где-то приблизительно на 30 мест, для того, чтобы и те, которые уже переехали и нуждаются, могли ею воспользоваться. Но самое главное, те, которые в Крыму в ожидании того, как э, по их специальности начнется подготовка, и они потребуются как специалисты, им надо ехать сюда, чтобы они, приехав сюда, могли получить жилье, за которое им не придется платить те несметные деньги, которые надо платить, если берешь за свой счет. Чему, на вашу думку, крымские дети выбирают начанию в материковой Украине, а не России? Какие основные факторы на Я думаю, что самый главный фактор это воздух свободы, который они хотят вдыхать, потому что учеба в России, там есть серьезные вузы, но вот эта практика, когда их за неправильные записи в социальных сетях вызывают соответствующие органы, когда нельзя выйти на какую-то акцию протеста, если даже солидарен с этой акцией, когда слова просто обыкновенной поддержки в адрес Украины рассматриваются как государственное предательство и должны наказываться там по полтора, по два два года ареста и наказания и отбывания срока. Я думаю, что в этом смысле это дети, которые выросли в свободной Украине, которые за собой всегда чувствовали право на любые акции протеста по отстаиванию своих интересов. Эти дети не могут жить в другой атмосфере. Воздух свободы, я бы даже сказал, самый-самый главный аргумент, заставляющий их переезжать. Что еще может сделать Украина для того, чтобы сбильшить пути крымских абитуриентов? Я думаю, что в этом смысле то, что с первого вот будет исполняться это положение об обязательном получении стипендии, бесплатном предоставлении общежития, это правильное решение. Но дело в том, что... Многие крымские студенты переезжают сюда в буквальном смысле с чемоданом. В этом плане им нужны определенные еще помощи для того, чтобы и гардероб свой обновить, и какими-то вещами житейски необходимыми обзавестись. Поэтому я думаю, что... Если мы находим возможность работать для них за рубежом, то мы должны стараться, чтобы в университете тоже мы могли в течение года дать им возможность так или иначе что-то заработать. Я думаю, что вот эти многочисленные открытые для них стажировки, и обменные программы за границей, они должны быть, может быть, более продолжительными. Я думаю, что мы должны обеспечить им свободное перемещение по миру для того, чтобы сегодня уже являющаяся практикой получения двух дипломов, украинского и, например, европейского, могло привести к тому, чтобы они получали целый ряд сертификатов по разным направлениям. Вот именно это пятилетие должно быть предельно насыщено возможностями для самосовершенствования. Есть положительные приметы и перемены. Например, визит Гройсмана в Турцию привел к тому, что целый ряд программ сразу открылись для наших студентов там. И бакалаврских, и магистратура. Сейчас группа наших студентов уехала в аспирантуру В Турцію за що турецької сторони всі їх проблеми будуть рішення перебування. Я думаю, що такого роду робота по налаженню отношенні з вузами всього світу, навірно это головне, в чому вони нуждаються. Що ви порадите, власне саме кримським абітурієнтам, які планують вступити в українські вуз, вузи, на що їм потрібно звернути увагу першу чергу? Ну, во-первых, я думаю, что приготовьте те документы, которые вам могут так или иначе понадобиться, соберите их с собой. Свидетельство о рождении – это хорошо, но если вы сохраните, например, справку о полученном образовании, о том или ином, это тоже вам может пригодиться и облегчить некоторые решения некоторых проблем. Я думаю, что повторите за оставшееся время тот школьный опыт, который у вас был по украинскому языку и по украинской литературе. Мы вас здесь тоже поможем подготовить, но одновременно возьмите часть этих забот на себя. Я думаю, что вы должны э, приехать мы не ждем вас прямо, например, в первые числа там, июля. Мы готовы принять вас 6, 7, 8 июля под самое начало уже самих экзаменов, для того, чтобы вы максимально быстро подготовились, сдали то, что вы в чем нуждаетесь, получили известие, что вы благополучно прошли испытания и поехали уже забрать вещи. Забираете вещи, учитывайте, что сегодня не 50 килограмм уже можно перевозить через границу, а 180. И поэтому возьмите с собой все, что вам нужно, чтобы здесь это не покупать. То есть приезжайте сюда обживаться основательно надолго. Это житейский вопрос. Некоторым он покажется, что он не университетский и не из сферы образования, но мы понимаем, как в общежитии нужно наладить быт, и, и, быт, и пусть они об этом помнят. Ну, а самое главное, доверяйте нам, работникам университета и нашей приемной комиссии, приходите со всеми проблемами к нам. Мы поможем их вам решить. І хотілося б поговорити про сам Таврійський університет в Києві. Розкажіть, будь ласка, чим він відрізняється від того, ТНУ, який працював на півострові, і що залишилось незмінним після його переїзду? Ну, я думаю, що відключається он. сегодня, наверное, в лучшую сторону тем, что мы находимся в столице нашего государства, тем, что о нас хорошо позаботились, нам предоставили и корпуса многочисленные, в которых мы разворачиваем свою учебу, и общежития многочисленные, куда мы сели наших студентов, и спортивные базы, и базы практик, и все остальное. Мы сегодня позволяем нашим студентам практиковаться и в кабинете министров, и в администрации президента, и в Ради Украины и на самых ответственных э, заводах, предприятиях и министерствах. Я думаю, что они получат очень хорошую практику. Наконец, это город, в котором э, замечательные, удивительные э, библиотеки, в котором прекрасные музеи, в котором э, э, культура открывается от тебе от оперного театра, балета и симфонических оркестров до, не знаю, там Евровидения, любых э, спортивных состязаний и так далее. Я думаю, что город позволит каждому из них найти себе занятие по душе, ну и самореализоваться. А скажите, чи приезжают попередние выкладачи сюда, в Киев, чтобы работать в университете? Так, а приблизительно, наверное где-то больше трети преподавателей у нас уже сюда переехали из Таврического университета. Сейчас целый ряд на чемоданах, потому что мы планируем открывать восстанавливаемый нами Крымский медицинский университет. И медики многие в ожидании, когда мы дадим отмашку, чтобы они ехали. Мы занимаемся восстановлением аграрного университета, и многие наши аграрии в ожидании, когда мы их позовем, чтобы они приехали и приступить к работе. Мы даем возможность работать в разных регионах Украины. Мы открыли филиалы в Луц в Ровенской области мы открыли филиал в Кропивницком, бывший Кировоград, в Кировоградской области. Я думаю, что преподаватели, которые к нам едут, в том числе, могут даже выбрать город или регион, в котором они, оставаясь преподавателем Таврического университета, хотели бы работать. Почему вы радили крымским абитуриентам выбрать именно ваш высший начальный заклад в сравнении с другими украинскими высшими? Ну, Во-первых, я думаю, что мы понятны им и привычный для них университет. Все, кто в Крыму жили, работали, знали этот университет и они с ним как бы сроднились. Во-вторых, потому что Наш университет будет учитывать все потребности наших студентов. И мы ведем преподавание на украинском языке, на державной мове. Мы ведем преподавание на русском языке. Это язык региона, он многим привычен. Мы ведем преподавание на крымско-татарском языке. Мы даем возможность хорошо изучить современные европейские языки. Есть курсы подготовительные по английскому, по французскому, по немецкому. Мы одновременно имеем курсы по турецкому языку для того, чтобы те, которые хотят в будущем в Азии реализовывать себя, могли получив этот язык свободно себя находить в любой из стран этого региона. И я думаю, что мы во многом вуз новаторский, потому что нам все пришлось начинать сначала, как сто лет назад нашим учредителям, профессору Вернадскому и его коллегам по учрежденному и метаврическому университету. Я думаю, что мы более в чем-то отзывчивы на новации с сегодняшнего дня. И мне хочется думать, что многие практики, которые в украинское высшее образование входят и будут входить, наверное, в ряде случаев впервые будут опробоваться именно в Таврическом университете. Коллектив жаждет перемен, и эти перемены он внедряет сам. И скажите, пожалуйста, коротко, чьи у вас какие-то бачения, как будет работать университет после деоккупации півострова? Я думаю, что у нас есть отчетливое понимание. Во-первых, конечно, мы, как университет, который готовит кадры для кадровой перезагрузки полуострова после деоккупации, мы поставим эти кадры в Крым, это раз. Мы вернемся в те корпуса, которые нам там принадлежат по праву, и которые у нас отняты были оккупантами. Но я думаю, что многое из того, что мы сделали на материковой Украине, тоже останется с нами. Потому что, повторяю, Первое слово в нашем названии Таврічний, но второе слово в нашому названні національний. Ми не регіональний університет. Ми український університет. Ми будемо продовжувати працювати з всієї Україною і з всіми її регіонами. Дякую за розмову, Володимира. Да. Наша програма добігає кінця. Нагадую, в гостях був Володимир Казарін, професор, доктор наук, ректор Таврійського національного університету. В Студії для вас працювала Ліна Голуб. До зустрічі на Юакри.